Всем огромный привет! Сегодня я решила показать вам настенный камин, который мы недавно купили. Вы видите, все в рабочем состоянии. Муж мой сегодня работает, и не только сегодня, работы в принципе оказалось много. На этой стенке у меня была зеркальная стенка, очень много зеркал, смотрелось хорошо, комнату, безусловно, зеркала увеличивали, но я полностью замучилась их вытирать. И в итоге мы решили все поменять. Этот камин настенный достаточно плоский, но он выступал от стенки и очень некрасиво смотрелся. Вот посмотрите, на такое расстояние он выступал от стенки, наверное, на расстояние вот ладошки. И мой муж, как вы видите, занимается сейчас тем, что он сделал вот такой вот фрейм от пола до потолка, так как мы решили этот камин немножечко утопить и зашить камнем. Работы, как я сказала, очень много, но надеюсь, что это будет достаточно хорошо смотреться. Вот так у меня муж наносит специальную мастику на камень, камень натуральный, и все это прикладывается к стенке. Работы, конечно, много. Итак, вот так выглядит этот камин на стенке. Камин в черной рамочке из небольшого тонированного стекла. Камин электрический, работает, естественно, от сети. К нему прилагается пульт, очень удобно. Здесь есть два режима. Можно поставить его с обогревом и можно поставить без обогрева. Кому-то это покажется смешно, камин и придуман для тепла, но на самом деле это неплохая идея, если вы живете, как я, в жарком тропическом климате, а я живу во Флориде. Пользоваться обогревом мы будем, конечно, очень и очень не скоро, зимой на Рождество. Ну а сейчас будем его включать просто для домашнего уюта. Камин, безусловно, создает такую приятную, теплую домашнюю атмосферу. Что касается цены, мы покупали его на интернете. Цена зависит от размера. Мы заплатили за него где-то $300. Ну и, конечно, сэкономили деньги. Сейчас я включу свет, извините. Сэкономили деньги, потому что муж укладывал его сам, я имею в виду камни. У нас работа не завершена, края неровные. Мой муж не закончил это, потому что у нас завтра большое радостное событие. К нам из Москвы прилетает мой папа со своей женой, и мы просто хотели эту комнату привести в порядок. Завтра мы вот здесь соберемся на наш семейный ужин. Ну и после того, как они уедут, он закончит делать края специальными каменными уголками, и вот эту стеночку мы покрасим по бокам, освежим краску. Если вас интересует идея домашнего декора, заходите на мой канал, у меня есть видео, плейлист под названием «Украшаем дом». Там я показывала мою ванну и показывала дом на соседней улице, дом-модель. Там, на мой взгляд, неплохие идеи домашнего декора. Если вас вообще интересует, как выглядят дома во Флориде, заходите на этот плейлист. Вот такую люстру, кстати, тоже красивую хрустальную люстру мы покупали на интернете. Намного дешевле, чем в магазине. Ну и девочки у меня просили потихонечку снять мой дом. Я обещаю, я покажу вам и мою ванну, и мою... Нет, ванну уже показала. Мою кухню, мою гостиную, мою спальню. Все вы скоро увидите. Итак, с нетерпением жду ваши комментарии, что вы думаете по поводу вот такого оформления стены. Я думаю, даже в малогабаритных квартирах можно найти свободную стеночку и таким вот образом украсить эту стенку. По-моему, мило и уютно. В уголочке у нас стоит вот такой небольшой барчик с алкогольными напитками. Сами мы не пьем, все для гостей. Итак, с вами прощаюсь. Всего самого-самого доброго. Да, если вы любите юмор, у меня также есть плейлист под названием «Ночное рандеву у холодильника». Это веселое позитивное шоу, которое придумала Леночка, канал 43+. Оно живет и на моем канале. И одно из последних веселых шоу как раз посвящено было вот этому конкретно ремонту. Я посмеялась сама над собой, так что кто любит юмор, можете заглянуть. Итак, со всеми прощаюсь. Всем всего самого-самого доброго. До встречи!